Не зевай. Может, они еще рядом. У этих скотов даже взять нечего. А чего ты стал, брат? Мечей веселились. Брат Волка, день становится все лучше. Король обед вы принесли восточной Англии. Это только начало, старик. С другой стороны. Надес! Будешь страдать! Люди Руда, что саранча. Хуже саранчи. Просто скверно. Вот и он. Дым и пепел. Люди Руда были здесь. Тут так мало. На двоих не хватит. Тебе нужны. Мы разорены, риф. Все пропало. Тише, друг. Все отстроим, обещаю. Уже сил не осталось. Крепись. Смело явиться к нам, знаю, что это дело рук ваших сородичей. Твои враги, клан Руда. Я здесь от имени павшего Освальда из Альменхэма. В твоих жилах датская кровь. И это по твоей вине Освальд погиб на горе королевству. Освальд был мне другом и союзником. Он бился за меня, а я за него. И вот что с ним сталось. Непобедим клан Руда, восточной Англии конец. Примкни к нам, за Освальда и твоих родичей. Красивые слова, Дан, но людей Тедфорда ждут другие битвы. Коль нужен топор, мой к твоим услугам. К востоку есть деревня Кингсбери. 2 недели назад ее заняли люди Руда. И я не успокоюсь, пока они там. Мы сами освободим деревню. Вы же набираете сил, они нам пригодятся. Смело сказано. Если справишься, то можешь рассчитывать на наши пики. Отвезу эту весть в наш лагерь, Эйвор. Догоняй, когда сможешь. Увидимся там. На башне церкви в Кингсбери есть большой рог. Протруби в него, и я сразу пойму, что дело уже сделано. Суа, Долевич! Ты был отлично, Долевич!
Lampe Mondae compito? Evo. Нападут, как только увидят. Кингсбери кишит людьми Руда. Thank you.
Много добра, один не унесу. Кингсбери, кишит с людьми Руда. Тебе конец! Пришел мой конец! Кишит людьми Руда.
Добычи много. Если дружина поможет, дотащим до корабля. К бою! Сюда, на помощь! Возвращаемся. Пора отрубить врог. Сообщить о победе. Вот, наконец, и Риф. Надеюсь, сдержит слово. Мое слово крепко, Риф. Надеюсь, и твое тоже. Все по чести дам.
Эдвард выступит с тобой против клана Руда. Вместе мы спасем Восточную Англию. Когда-то этот рок созывал в Фирт людей со всей округи. Быть может, его зов услышали и другие. Хорошо. Всех, кто явится, веди к руинам, что к северу от замка Бург. Ребят в Эльменхеме. Значит, Валдис уже там. Эйвор! Народ стекается со всей округи. И корабли готовы. Рифт Эдфорда с нами. Его люди скоро будут. Не только они. Рок Кингсбери слышали по всему королевству. Соберется целое войско. Озвальд все же добился своего. У саксов и данов теперь есть общая цель. Жаль, что он этого не увидит. Все скоро будет готово. Даем сигнал к нападению? Вперед. Наша цель — замок Бург. Говорят, он неприступен. Что ж, тогда мы их удивим. Валдис под покровом тьмы проведет Фирт к главным воротам. Пока защитники замка бьются там, наш флот тихо подойдет ко входу в гавань. А когда мы прорвемся внутрь, распахнем все ворота настежь. Нельзя дать людям Руда опомниться. Твой дракар, он снаряжен? Готов и ждет своего часа. Все ждут твоих слов, Эйвор. Озвальд не колебался, если кто-то из вас просил о помощи. Он был честен и силен. Он отдал жизнь за свой клан. Почтим его! Почтим память о нем! И будем столь же бесстрашны в бою! За Освальда! За Освальда! Время пришло. Пора избавить Восточную Англию от клана Руда. Флот братьев,
Они готовы к атаке. О твоих подвигах в Тетфорде уже всем известно. Помнишь, я рассказывал тебе сон? Ты плыл сквозь Хельхейм на огненном дракаре. Сегодня он сбудется. Сны, явь. Не так уж они и различны. Пламенем объятый, несется на врага. И я по волнам лечу вперед, туда, где слава меня ждет. Готовьтесь. Подонки Руда нас скоро заметят. Держим! Воины, готовьте щиты! Мы отправим врагов в Хельхейм! Как любезно! Они приветствуют нас огнем! Стрелы! Готовься! Все, отец! Пусть их путь в Вальгалу будет легким. Держите щиты! Не раскисать, воины! Всем держаться! Сейчас тряхнем! Подвигах в Тетфорде уже всем известно. Народ стекается со всей округи. И корабли готовы. Они жесть, да. Вперед. Наша ц... Что? Твой... Все... Флот братьев. Они готовы к атаке. О твоих подвигах в Тетфорде уже всем известно. Помнишь, я рассказывал? Ты плыл сквозь сны, явь. Не так уж они и различны. Дракар мой, пламенем объятый, несется на врага. И я по волнам лечу вперед, туда, где слава меня ждет. Стрелка!
Готовьтесь. Подонки Руда нас скоро заметят. Держим! Воины, готовьте щиты! Мы отправим врагов в Хельхейм! Как любезно! Они приветствуют нас огнем! Сюда! Готовься! Сядьте! Пусть их путь в Вальгаллу будет ярким! Мы устояли! Крепче держите щиты! Всем держаться! Сейчас тряхнет! Держись! Тащите сюда таран! Надо сломать ворота! Вперёд! Поживее там, старан! Заткнем этих шаров! Хватит им гадать! Изнутри. Тащите таран к воротам и ломайте их в щепки!
за Восточную Англию! Эти земледельцы умеют. Мы побеждаем! Не отступать! Нужна помощь! Озвальд? Так он жив. Озвальд жив! Эйвор, это ты? Заткни пасть, баран! Держись! Осталось немного! За меня не бойся! Останови! Молчать! Вот значит, до чего дошло, брат Волка! Двое данов грызутся за вонючего сакса! Коль нужен этот хрен! Так иди и возьми! Ты что делаешь? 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 Ты что делаеш
жалок за твой клан, Рут. Пусть так! Зато уже два лета разорит всю кругу! Прочь, Рут! Беги, пока еще можешь! Только когда все на этих берегах станет моим! Теперь тебе конец, Рут! Мы еще не победили! Земель будет король, но им станет другой. Этот жалкий червяк. Но вы все слепы, если готовы биться за него. Они бьют. За твои труды награды будет Холд и враг Нифльхейма. Моя судьба Вальгалла. А сегодня я туда не отправлюсь. Зачем Дану сражаться? У него полно достоинств, которых ты лишён. Он прирожденный правитель. Ты же просто жалкий вор и убийца. Это земля. Им нужен хозяин, брат Волка. Их судьба служить, а не нам не ровня. Мы с тобой выше этого, выше их. Не тяни меня в бездну, где барахтаешься сам. Эта земля поражена немощью. А виноваты такие, как вы. За короля саксов! Саги проклянут! Спасибо. Защищаешь этих ничтожеств, этих свиней? Ради клочка земли и обещания мира? Эйвор, нет! Его должно судить Божьим судом, по закону. Мое царствование не начнется с кровопролития. Еще один скандалит. Он должен умереть за все то зло, что причинил. Старые законы ясны. Это земли Освальда. Он король, его слово закон. Эйвор склонится перед королем. Отказать ему значит обесчестить. Восточной Англии не встать с колен без него. А как же твоя честь? Не боишься потерять ее? Сегодня король Восточной Англии пощадил тебя. Так тому и быть. Сострадание всегда добродетель, Эйвор. Даже для тебя. Спасибо. Надо будет спросить Освальда, цел ли он. Всюду конец! Докором! Хвала все отцу! Ты храбро бился, Дика. Спасибо, что прислушался ко мне. Я знаю, чего это стоило. Все это похоже на сон. Но ты вовсе не спишь. Добрый был бой! Оба молодцы! И ты здесь, дружище. Если бы я знал, что ты еще живой, остался бы в Нордвике. Оглядись, такой счастливый день и славная победа. А скоро придет день еще счастливей. Свадьба. Если ты не передумала, любовь моя. С чего бы это? Я скверно сражался, не устоял перед гневом этого скота и не сумел... Освальд, хватит. Ты
Ты сражался изо всех сил. Большего и не требуется. Что ж, начнем приготовление. Невеста и трон в придачу. Некоторые все за это отдали бы. Многие за такое погибли. Что, Афинер, не завидно ли? Ну уж нет. Сердце мое пылает, но тело болит. Я мечтаю лишь выспаться. Где ты тут был, тюк соломы? Позже, Эйвор. Мне надо осмотреть раненых. Тогда увидимся на свадьбе. Да, само собой. Пора бы мне в Эльменхэм. Свадьба Освальда скоро начнется. Приготовление в разгаре. Ух ты! Восхитительное торжество, мой лорд. Благодарю. Заставляешь короля ждать, да еще в такой день. И тем не менее, я здесь. Я уже начал беспокоиться. Ты молодец, Освальд. Видно, что ты готов взять в жены сильную женщину. Правда? Ну, хоть с виду я спокоен. Из всех сражений мужчине тяжелее всего дается битва с самим собой. Thank you.
Нарекаю вас мужем и женой. И отныне объявляю... Озвальда из Альменхэма, первого этого имени, королем Восточной Англии, а леди Валдис его королевой. Дело сделано. Теперь у Восточной Англии есть король. Ты тоже часть этой саги. Так что не скромничай. Можешь грезить дальше об огне и Хельхейме. Я давно сбился с пути. Не знаю, когда. Я не хотел быть здесь. И не хочу. Это мечта Хальфдена. Он отдал мне приказ. В грезах я на Дракаре, понимаешь? Ветер в бороде, соль на губах. Вот жизнь, что мне нужна. Обрету ли я ее, лишь время покажет. А до тех пор давай пить, позабыв горе! Эйвор, как насчет состязания? Эйвор! Брат Волка, взгляни на горшки. Так далеко. Отсюда их не разбить, да? Ну почему же? Я легко с этим справлюсь. Выпив столько меда, ну, если сможешь, получишь достойную награду. Да ты глаза-то пьяные откроешь, чтоб видеть мою победу. Тоже мне подвиг. Прекрасно, прекрасно. Вот как обещано. А теперь иди, веселись. Сколь, Эйвор, выпей со мной. Нет Эля, надо это исправить. Не каждому достанет храбрости напиваться на глазах у нового короля. Тебе ее не занимать. За Одина и его победы! И за нового короля! Пусть правит долго и мудро! Неплохо, брат Волка. Спорю, ты ни за что меня не перебьешь. Напрасно. А вот это мы и проверим, а? Я легко тебя перебью. Ты так думаешь? Посмотрим, как ты справишься с хмельным ярлом Восточной Англии. И хватит пустой болтовни. Рискни-ка поставить деньги. Что скажешь? Согласен. Верно. Одна. Сколь? Бей еще. Саур! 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 Са
Эль тут крепок, брадер. Теперь с тебя причитается. Ладно, держи. Смотри, Финнер на крыше. Этим путем в Вальгаллу не попасть, Финнер. Он там уже давно. Эйвор, Эйвор! Я свинья, пьяная свина! Где-то здесь бродит бог саксов, так ведь? Я его не видел. Говорят, его пути неисповедимы. Смотри, луна спокойно плывет по небу. Но настанет день, когда ее съест огромный волк, и воцарится тьма. Что с тобой? Вновь ощутил вкус славы, и он сладок. Рад это слышать. Я думал, что я Сколь или Хати. Всю жизнь бегаю, выполняя волю Хальфдана. Но я поймал и солнце, и луну. Они у меня... Я не знаю. Ты можешь отпустить их, поплыть к дальним берегам. Мой дракар в Вальгалле. Или ты забыл? Поджигатель. Пойдем, спустимся на землю. Все кружится. Ты сильный, а ты большой. Прости, Эйвор. Последний миг славы, а я не рад. Не, я рад. Спасибо. Почему последний? Почему? Кабан — символ плодородия. Ты знал? Как и Фрейер. К чему это ты? Я восхищаюсь тобой, Эйвор. Твоей мудростью, силой характера, твоими умениями. И все же, быть может, и я чему-то смогу тебя научить. Даже глупец может чему-то научить, пусть сам того не понимая. Да-да. Показать тебе, как пахать моим плугом. Выпей еще меда, бродер. Его варили с клевером и малиной. Ты слышал, что я... Да, хорош. Пей, друг. Что? Ты слышал? Брат меня звал. Думаю, он... Ладно, я пойду. Бротер! Повеселились и хватит. Пойду разыщу Освальда. Эйвор, я хочу сказать речь. Приходи и ты. Пока что все было достойно. Хватило тебе веселья? Я готов послушать твою речь. Что ж, идем. Пойдем. Мои друзья, гости мои. Это были сложные времена. Казалось, наша жизнь — череда потерь и страданий. Но нас связали не распри, а сострадание. И пусть оно всегда будет с нами, даже если наши враги забудут о нем. Итак, за моих друзей и соседей Данов. Спасибо вам за храбрость, которая помогла нам выстоять. И за вас, друзья-христиане. Пусть мы и дальше будем примером милости Господней.
огнем во тьме. Передо мной будущее Восточной Англии. Я вижу его. Это вы все, даны и саксы. За будущее! Все еще Николас, но отваги им не занимать. И за Эйвора. Без него ничего не было бы. И пусть это кольцо станет символом верности Восточной Англии клану Ворона за все, что они сделали. Найдутся ли у тебя слова мудрости для нас? За доброго короля Озвальда! Сколь! За Озвальда! Сколь! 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 Что ж, готовимся к состязанию в беге. Вам нужно проиграть жениху и невесте. Итак, скоро состязание в беге. Король и его невеста против всех. Мой король. Он... Я... Навец, что охраняли меня, ястрик. Освальд! Король овцелюбов! Покажись! Я вызываю тебя! Вызов принят. Освальд король! Ему нужен защитник! Я сражусь за него. Он вызвал меня, Эйвор. Тебя ждут другие битвы. Тебя ждет Восточная Англия. Мертвый король не выполнит клятву. Уступи мне. Освальд, трусливая свинья! Я убью его и подвешу тебя за твой поганый язык! Вечно мне мешаешь! Мне нет дела до Восточной Англии! Жаль, что иначе не вышло. Столько смертей, столько злобы. Что сделано, то сделано. Ты уходишь? Придется. День твоей свадьбы — время мира и счастья, а я... сам видишь. Эйвор, ты оказал нам большую услугу. Я обещал тебе союз и сдержу обещание. Когда-нибудь тебе придется ответить за эти слова. Нужно найти Финнера и попрощаться. Бродер, ты присмотришь за Освальдом? Да, мы ж теперь родня. К тому же я им и вправду горжусь. А все благодаря тебе. Будь счастлив.
Валдис! Ты так торопишься нас покинуть, Эйвор? Медлить нельзя. Мой клан ждет моего возвращения. Понимаю. Удачи, Валдис. Ты завоевала себе достойного короля. И правда. Удачи, Эйвор. Брочер, я поручаю Освальда тебе. Береги короля и призови меня, будь возникнет надобность. Да, Эйвор, без всяких колебаний, легкой дороги. Спасибо, друг. Спасибо за все. От всего сердца. Это благодаря тебе сбылись наши мечты. А, здравствуй, Эйвор! Ты пропускаешь все веселье? Мне хватило. Это и твой праздник, Финнер. Я был разваленный, Эйвор. Раньше я думал, что умру усталым стариком. Но теперь в моем сердце вновь горит огонь. Я хочу дышать полной грудью. Слава не различает возраст. Поплыли со мной. Мне пригодится твоя мудрость и твой топор. Вместе? Вместе. Я соберу пожитки. Похоже, сам ветер зовет меня к Рандви. Сообщу ей добрые вести. Роуэн, Хольгер, что вы кричите? Рандви, я требую, чтобы ты немедля нас рассудила. Потерпи, Роуэн. Всему есть свое время и место. Эйвор, наконец. Я слышал крики. Что случилось? Хольгер ограбил меня. Пусть получит по заслугам. Ха, скажешь, что же ограбил? Грабит ли олень ручей, из которого пьет? Грабит ли корова поле, на котором пасется? Эйвор, тут так просто не разберешься. Ты не мог бы? Конечно. Так, объясните толком. Вот оно как. Да ты, я смотрю, за любую соломинку хватаешься. Так хочешь на трон. Кому же еще разбирать такие споры, пока Сигурда нет? Пусть сами бы разобрались. Но ты ведь не можешь отказаться от власти, верно? Давайте снова. Расскажите, что случилось. Я начну. Этот узколобый Сакс возводит на меня напраслину.
Какой Сакс? Ты издеваешься? Тише, прошу. Я выслушаю вас, и если кто-то правда пострадал, прослежу, чтобы убытки возместили. Ясно? Роуэн, что ты мне можешь рассказать? А, как ты знаешь, мы с Хольгером живем рядом. И он частенько ворует всякие вещи из моей конюшни. Заимствует. Хольгер пусть говорит. Ворует, заимствует. Как ни назови, я всегда разрешал ему брать все, что угодно. Я восхищаюсь щедростью норвежцев и не хотел прослыть скупцом, но этим утром Хольгер перешел все границы. Захожу я сегодня в конюшню и вижу, что у моей лучшей кобылы нет хвоста. Совсем! Ни волоска! Как не стыдно признаваться, я сразу заподозрил Хольгера. И оказался прав. Он стоял прямо через дорогу, сжимая в руке кисть из конского волоса и размазывал ею синюю краску по... Я писал картину, а не мазал. Ты какой-то грубый. Видишь? Ни капли раскаяния. А хвост у Альфгифу будет отрастать еще долго. Я требую возмещения. Все ясно. Спасибо, Роуэн. Хольгер, я тебя слушаю. Эйвор, я много лет был скальдом клана. И ты видел, как мои песни воодушевляют наш народ. Как тебе известно, иногда для творчества мне нужны всякие необычные инструменты и припасы. Если чего-то не хватает, я приспосабливаю то, что есть. Трость Альвис, чернила Туве, все мне дали добром. Ты сделал из хвоста моей лошади кисть, подлый... Роуэн! В общем, этим утром в порыве творчества я понял, что мой новый шедевр требует чрезвычайно тонкой работы кистью. Я обошелся бы веткой, тряпкой, да хоть пальцами, но нужно было что-то мягче и нежнее. Ну так вот, для кисти идеально подошел бы волос породистой лошади. И я решил воспользоваться, ну, тем, что есть. Ты отрезал хвост у Альфгифу и меня не спросил. Я не хотел будить тебя в столь ранний час. Благодарю, Хольгер. Твои аргументы мне ясны. Думаю, этого мне хватит. Если вы... Эйвор, моя лошадь выглядит ужасно. Уродливее осла. Сделай что-нибудь. Роуэн, красота не в хвосте. Альфгифу все так же прекрасно. А хвост, ну, он скоро отрастет. Замолчите и слушайте. Хольгер, ясно, что Роуэн прав. Ты без разрешения отрезал хвост его кобыле. Да я же его просто позаимствовал. Хвост ведь скоро отрастет, а значит, никто не пострадал. Хольгер, пострадали двое. Ты не нанес им ран, но кража и без того большой проступок. Учитывая, что лошадь теперь дорого не продать, ты возместишь Роуэну убытки. Ну так ее и не собирались продавать. Роуэн, признай это. Я принял решение, Хольгер. Заплати Роуэну и помирись с ним. А можно мне тогда и лошадь забрать? Просто отдай ему серебро. Роуэн, ты согласен? Да. Спасибо, Эйвор. Славно. Чур, свидетель, ваш спор улажен. Суд свершился. Ступайте же оба с миром. Позволишь мне отплатить тебе прекрасной картиной? Ты ведь отчасти... Написать? Я не приму от тебя ничего, кроме серебра.